Кристина, я так понимаю, в вашей семье вы первые начали йогой заниматься, да? Да. И йога у вас до Алексея еще появилась. Да, до Алексея. И когда я приехала в Воронеж учиться, Алексей стал заниматься со мной. А вы не из Воронежа, вы давно вообще йогой занимаетесь? С детства я из Сибири, у нас вместо физкультуры были практики йоги, ну и дополнительные занятия утренние, как зарядка, тоже йога. То есть в школе? В школе, да. С 10 лет примерно так. А Алексей тоже занимался йогой или вы как-то его направили? Ну, как-то я когда с ним познакомилась, он единственный из всех моих знакомых проявлял вот интерес ко всему необычному. На тот момент йога это было что-то новое, и он единственный, кто так заинтересовался и сразу стал заниматься. Лёш, а почему заинтересовала? Потому что, ну, сейчас я понимаю, какой-то бум на йогу, да, то есть, наверное, только ленивый не занимается. Вот, а как-то вот, сколько это, 10 лет назад, получается, было, тогда, наверное, как-то не было такого поветрия, ну, как экзотика воспринималась. Ну да, это в то время это скорее была экзотика. Но я видел в этом сильную практику саморазвития, самореализации. В принципе, на тот момент для меня это был лучший вариант. Мне повезло, что я встретил Кристину. Кристина, Лёша хорошим учеником оказался. Да, очень хорошим. Что очень удивительно, у него тело было готово изначально. Это редкость, когда, так сказать, в нашу эпоху человек с рождения обладает развитым телом. Это редкость. И считается, что эти люди сразу готовы заниматься духовными практиками, то есть переступить вот эту ступеньку физического развития. Он был уже готов.
Ну, а сейчас можно сказать, что вы как-то дополняете друг друга, то есть, или вы продолжаете учителем все-таки для Лёши в чем-то Он оставаться? для меня учитель, самый первый учитель на протяжении всего пути нашего совместного. Он для меня самый главный учитель. Мгм. А в чем прежде всего? Духовное развитие, в первую очередь. Лёш, а вот вас в йоге привлекло именно духовная вот сторона, духовная На развитие? тот момент я мало представлял себе духовность, что это за путь и какие бывают способы достижения такой самореализации. Я даже не знаю, как правильно сформулировать, сформулировать. Даже не знаю, что ответить корректно. Ну, изначально мы занимались физическими упражнениями, но на тот момент, да и сейчас, Леша был для меня более духовно развитым человеком, чем кто-либо другой, и я стала тянуться за ним. Но это даже обычные жизненные ситуации, это не значит духовный человек, что он там что-то делает такое. Это обычные жизненные ситуации, но он к ним так относится, как отнесся бы такой высоко развитый человек. А йога вообще можно сказать? А можно сказать, что йога вообще как-то вот вашу жизнь изменила? Да, полностью. То есть начиная от внешнего вида, внутренний мир и, естественно, все, что окружает нас. Наш дом другой, я его себе представляла совершенно по-другому, чем какой он есть сейчас. Это минимум во всем. Ну, то есть это сознательно, у вас вот дома нет мебели, нет телевизора? Да, конечно. В принципе, все, что необходимо, у нас есть. Это самое главное. А какие-то излишества, ну, это уже не наше дело, наверное. Нам всего хватает. Я так думаю, что, видимо, после путешествия по Индии у нас немножко понизилась планка в желаниях, и уже простой мирской быт, он не такой интересный. А вот вы ведете с января парную йогу, да? Вот это что вообще? Потому что я думаю, что если воронежцы к йоге привыкли, то парная йога это все-таки как в диковинку. Вот, что это за направление? Вы у нас такие пионеры, можно сказать, в Воронеже, да? Парная йога, помощь друг другу в развитии физическом, Также дополнение друг двух друга. противоположностей. Ну, то есть это мужчина и женщина желательно, чтобы были. Да. Весь наш мир, он построен на дуальности. День и ночь, мужчина-женщина, вдох и выдох. Здесь также дополняет друг друга, баланс, да. А эти пары, они желательно, чтобы это семейные пары были или просто можно, чтобы мужчина и женщина? Не обязательно. Ну, чтобы они вместе были, все-таки важно? Да, чтобы они чувствовали друг друга. Это, конечно, может быть и мужчина, и женщина, но они должны быть настолько открыты, чтобы во время практики как-то помогать друг другу. А если это пара, они и так уже друг друга чувствуют, и они еще больше дополняют друг друга. Ну, вам ваши ученики не признавались, оно как-то, может быть, на отношениях сказывается? Ну, сказывается, безусловно, сказывается. Люди начинают чувствовать лучше друг друга. То есть, если они понимают друг друга в практике, это такой очень сложный процесс, потому что здесь можно уронить, там что-то не так потянуть, то есть нужно чувствовать другого человека. Соответственно, если они почувствовали друг друга в практике йоги, они почувствуют друг друга в жизни, во всем. Может быть, семьи становятся более цельными, более гармоничными? Мне кажется, да, те, кому не хватало цельности, они становятся более цельными. И также есть наоборот, те люди, которые расходятся после практики парной йоги, они не могут себя найти даже в асана, что уж говорить там о простой жизни. То есть можно сказать, что если в жизни можно как-то что-то замаскировать, обмануть друг друга, то йога это такое дело, здесь где уже друг друга не обманешь. Да, здесь друг друга. Твой это или не твой это человек. И ты уже почувствуешь, нужен тебе этот человек или нет, гармоничная вы пара или нет. Вы полгода живете в Воронеже, полгода в Индии. Вот, вы уже досконально, наверное, эту страну знаете.
И как вообще началось знакомство? Люди преподносят нам новые сюрпризы, новые открытия. Я думаю, что нам еще очень-очень много предстоит узнать. Мне еще много раз предстоит ездить в Индию. Это не путешествие, мы не ездим туда на отдых, мы ездим туда учиться. И каждый раз, неважно, там, живем мы в ашраме или учимся у какого-то учителя, нет, мы даже просто, передвигаясь с места на место, получаем колоссальный опыт. Скажите, ну вот если так оценивать, если бы не было йоги, да, вы встретились, ну просто, вот ваша семья была бы такой? Или все-таки она чем-то отличалась? Я думаю, мы бы нашли иные пути. Как говорил наш учитель, на вершину горы ведут тысячи троп, выбирай любую. Я уверен, что мы нашли бы способ самореализации. Да, да. Но очень важный, на мой взгляд, момент, когда в паре есть одно дело и одно увлечение. Не обязательно работать на одной там работе, где-то в одной организации, это не обязательно. Но какое-то дело в семье должно быть общее, что будет объединять любовь.